Мы едем на дачу. Сегодня на улице 18 градусов. И даже не верится, что завтра уже будет мороз ночью. Едем спасать свои растюшки. Сегодня буду гортензии укрывать обязательно. Вот такая вот у нас погода. Птички поют. Валера чистит пылесос. Они заливаются. И даже не верится, что завтра снег пойдет. Так хочется уже тепла, весны, травки, цветов. А нам все минусы обещают. Вот глядя на все это великолепие, понимать, что завтра будет -7, ну это просто кощунство какое-то. Посмотрите спиреи. На спирее почки. Грифштейн. Все, почки, вот они. Не знаю даже. Ужас какой-то. Просто кошмар. Наш стихийный рынок. Вот так закрыла сирень, закрыла крыжовник, смородину. Все накрыла. Не знаю, правильно, неправильно. Ну, накрыла все, что возможно. Даже вот молодую спирейку прикрыла. Здесь у меня сирень, красавица Москвы, тоже так сверху накинула. Здесь закрыла молодые посадки клубники. Ну, вот то, что я прикупила вчера пролесочки. Ну, их, конечно, уже накрывать не буду, так и останутся. Вот алисому тоже так же останется. Я думаю, что это все укроет снежком. А метель-то все сильнее и сильнее. Вот так вот. Апрельская метель. Да, сегодня вот такое у нас утро. Вон сосед как печку топит. О, дымочек идет. Как зимой. Печку топим. Доброе!
Вот к нам дрозд прилетел. Дрозды налетели. А кушать-то им нечего. Он прыгает там под беседкой. Что-то, наверное, ищет там, что-то нашел в травке. Каких-нибудь червячков уже, наверное, нашел. Земля-то оттаяла. Улетел, потом опять прилетел сюда на травку. Да, что-то клюет там. О, второй к нему присоседился. Какие они большие. Угу. Большие птички-то.